Всем привет! Вот решил поделиться хорошим способом, вернее средством, которым можно излечить кашель. Сейчас такая пора, что у нас очень много простудных заболеваний. ОРВИ, ОРЗ, с кашлем детей просто масса. И врачи зачастую выписывают очень дорогие препараты, которые, может быть, и эффективные, но очень дорого стоят. Вот. И когда у ребенка только начался кашель, конечно же, можно использовать такой препарат, возможно, и не придется покупать более дорогостоящий. Либо, если этот кашель затяжной, то есть он длится долгое время, никак не проходит, вроде бы уже и выписали с больничного. Такие вот есть у моих знакомых случаи, когда вот племянника, например, выписали, у него кашель еще, а его еще выписали, уже как бы отправили в садик. Вот. И такой способ подойдет абсолютно любым, на любые возраста. То есть это и дети, годовалым можно давать, и взрослым. Что нам понадобится? Это вот такие вот капли нашатырно-анисовые. Вот. Стоимость их можете видеть. 86 рублей. Что касается инструкции, инструкция здесь есть, как применять, но для детей применяется не так. То есть берется там четверть воды, ну вот примерно вот набираем стаканчик воды чистой, кипяченой, и ребенку, скажем, если ребенку 4 годика, нужно добавить 4 капельки. То есть каждый годик одна капелька. Согласно инструкции, взрослым применяется, по-моему, по 15 капелек. Вот. И уже не раз я слышал о том, что такие капли очень эффективные, очень помогали. Например, у меня знакомый есть, который месяц с кашлем ходил, ему ничего не помогало, он и антибиотики пропил, и у него ничего не помогало. Начал пить вот эти капли, и у него все прошло. Конечно же, не сразу, но стало проходить. То же самое и у племянника, когда он часто болеет бронхитами, у него вообще проблема. Также начинается кашель и пьют вот такие нашатырно-анисовые капли. Вот. И они очень эффективно влияют. Вот. Кому видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо.